24 августа во время празднования 25-й годовщины независимости Украины в Крещатом парке Киева возле арки Дружбы народов благотворительным фондом объединений мировых культур совместно со школой самбо «Братьев Скрипаль» и при поддержке Национальной федерации самбо Украины была представлена программа «Забери ребенка с улицы», в рамках которой осуществляется обучение детей самбо. Сегодня мы в этот день, 25 лет независимости страны, нашей э, да, участвуем в таком грандиозном шоу. Я считаю это закономерным, потому что так... Украинские самбисты все годы независимости являлись лидерами в нашем украинском спорте. Очень сильно э, на сегодняшний день мы прикладываем наши силы э, вот, к реализации различных проектов социальных, основным из которых на сегодняшний день является этот проект «Забори дитину с улицы». И вот э, приятно, что совместно с благотворительным фондом объединения мировых культур это то, очень символично. Мы его реализовываем, потому что основная идея наша это не просто готовить спортсменов, не просто развивать спорт, а, а прежде всего мы воспитываем личности, которые должны быть развиты всесторонне. Именно братья Скрипаль Юрий и Вадим начали проводить бесплатный набор в группы для занятий самбо детей, которые в этом нуждаются. Сейчас мы построили Спортивный, спортивный, спортивный клуб, который является на сегодняшний день является 270 квадратов. Хорошая оборудованная база для тренировок, подготовки эксамистов, наших юных чемпионов. Мы сейчас сделали социальный проект Забели ребенка с улицы, совместно с Федер... Федерацией САМПА Национальной и был фондом объединения мировой культуры для популяризации здорового образа жизни, предвиж... про... популяризации этого искусства в обществе, пропаганды в общем, здорового образа жизни. На празднике спорта юные самбисты показали свои умения и устроили настоящий мастер-класс для всех желающих, независимо от возраста. О заинтересованным участникам мероприятия, о проекте и возможности бесплатного обучения рассказывали представители нашего фонда как лично, так и со сцены. Сегодня благодаря школе «Братья Скрипаль и самое главное, благодаря Федерации Самбо Украины презентуют проект «Забери ребенка с улицы». Это на бесплатно дети будут приглашаться в спортивные клубы, начиная со школы Балевской Бальмы в Глухоходском проспекте на бесплатные тренировки. Это дети переселенцев, участников АТО, малообеспеченных семей детей из детдома. Всех приглашаем и всех ждем. Авторы проекта и представители благотворительного фонда объединения мировых культур искренне верят, что обучение детей самбо, которое осуществляется в рамках проекта «Забери ребенка с улицы», позволит проявить свой талант тем детям, которые хотят заниматься спортом, но не имеют для этого возможности.